Я очень рад, что мы, без так можно выразиться, отскочили. С одной стороны, с другой стороны, по-моему, это все-таки не сюрприз. Если не ошибаюсь, черкасы ни разу не были впереди. Мы контролируем по большому игру. Все, вся статистика, сухая статистика лучше у нас. Кроме когда мы моментами, когда мы выходим вперед 5 до 10 очков, у нас, мы становимся самоуверенными, что игра уже сделана. Черкассия очень хорошая команда. Я не знаю, по каким-то причинам команда с хорошей комплектацией находится там, где она находится, но очень опытные игроки, и, и они знают, как играть. Дай только волю. Мы решили расслабиться несколько раз, вышли вперед, расслабились, получили. Опять нас догнали. И когда мы были уже так, скажем так, на грани уже, Тогда мы собрались к концовке, по последние две минуты, по большому, если не считать последние два эпизода, когда ясно, что будет бросать тот, который обочковый бросков, то мы как-то расслабились и опять получили этих ненужных бросков. Так, условно, каждый победил, победил сильнейший. хотя я еще раз говорю, Черкас не, не на копейку слабее тех команд, ну, которые по большому находятся выше и турнирной таблицы. Да. Поздравляю вас с, хорошим, с хорошей, игрой, не могу поздравить с победой, я не хочу, <laughs> но у нас были хорошие игры, Особенно еще, учитывая то, что у нас была длинная дорога, у нас была не очень-то хорошая игра по качеству, и мы должны были что-то сломать по всей, себе. Мы сломали, показали, что умеем играть. Но, ну, к сожалению, у нас осталось, не хватает стабильности. А это уже как игроки выглядят, не физические проблемы, а ментальные проблемы. Как мы готовимся к игре, как мы готовимся к как мы уважаем сами себя и себя. Это было бы коротко слово.